Ну вот, можно поспорить. Я говорю, да, паслись там тучные стада овец наших казахских братьев, где в тех местах, допустим, названий очень много. Вот, Акбулак, Тустубе. Очень много названий казахских. А Оренбур, я вот был в этом самом татарском Саракташе и интересовался, еще раз собираюсь подробнейше. 100 километров от Оренбурга, я говорю, казахские здесь есть эти могильники или как там, мазары, что-то осталось. Удивительным образом, что-то там они говорят, нет. У нас вот есть в Соль-Илецком районе, например, они сохранились, очень много камней надгробных. Ну, это тема отдельного разговора. Я стараюсь стремиться к истине, выяснить действительно. И вот хочу сказать, в продолжении той темы насчет Оренбур, там, они говорят, что мел, дескать, это Орн, это место мел, поэтому, но не думаю, чтобы царское правительство прям так называло бы, если бы так сложно это было бы. Бург – это город. И Орь, они, допустим, свойственно там Петербург в честь святого Петра, Бург, да, Екатеринбург в честь Екатерины, а здесь Орь, на реке Орь, Орь-река существует, Орь, и Неплюев там одно время руководил, губернатор. Вот я боюсь Татищев. Татищев, он губернатор Астраханска, кажется, был, да, и вот как раз и второе место там где-то Красный Холм и что-то в тех местах второй раз Оренбург пытались, ну, обосновать или основать. Потом в результате с третьей попытки вот на самом вот месте как раз Урал вот в этом месте Яик, вот на этом месте и основали город Оренбург. Поэтому, значит, мне вот иной раз интересно вот поразмышлять над тем, откуда у нас то или иное слово произошло. Ну, про дакика говорил, минута. Дакика. В турецком языке употребляется. Вот дунья. У них олам, чахой, дунья. Вот когда я слушал раньше, смотрел индийские фильмы в детстве, там дунья, видимо, все-таки широкое это распространение слова имеет. Я так понял, что про мир это действительно дунья. Вот, как раз дунья это мир означает, окружающий в смысле нас мир. Вот, Яш, у нас Еш, Ленинче газета выходила молодежная, молодой ленинец. Вот, а у них Ёж. Так что, если у кого-то был кот, Ёшкин кот, можно было говорить, молодого человека кот. Это шутку, конечно. Вот, ну, шир, молоко. Шир. У нас шир это, значит, болезнь. У них шир. Потом еще есть джура. Есть вот джура, друг, значит, Акджура. Вот Акчурин, известный кардиолог, который с Дибейко Борису Николаевичу операцию шунтирования коронарной делали. Вот Акджура, белый друг. Джура. Они обычно тоже, вот в фарси это джура, друг означает. Шир это молоко. Вот. Об это вода. Ну, мрамор, естественно, мермер. Вот. Мужественный, допустим, мужчина мард. Мардаки хуб. Хороший мужчина, значит. Мардакон, мужчины. Вот. Ну, что еще? Ихтимал. Ихтимал это наверное, значит, наверное, ихтимал. Это с фарси тоже, кстати, пришло. Слово это мы употребляем. Ну, ният. Изганият это, как скажем, чистые намерения. Святое намерение, что ли.
святая цель, священная цель. Максат, максат, ният. У нас еще, не знаю, касып, может быть, да? У них касып вот в таджикском фарси. А у нас касып, если не ошибаюсь, да? Намерение. Максат, ният. Вот. Халк это народ, значит. Ну, я уже говорил. Население, значит, это нуфус. Турецкий брат интересовался. Нуфус в Татарстане, значит, какой, значит, так что, вот, хафта. Я все путаю. То ли 8-я часть, то ли 7-я. Хафтияк. Вот есть Корана. Отец наш сидел по вечерам, изучал хафтияк. Это 7-я часть, оказывается. Хафт это 7 означает. И, соответственно, хафта это значит неделя означает. В казахском джума говорят. Джума это, конечно, у нас юмга. Это у нас пятница. Они, наверное, от пятницы до пятницы как-то считали. Джума это на казахском языке пятница. Значит, вот у нас отна на татарском. И, значит, хафта это, да, в турецком, кстати, употребляется хафта. Хаста значит больной, а хафта неделя. Я вот, когда человек гриппует или простуда, неделю болеет, я так запомнил хафта и хаста. Ну, нест. Нест, это значит нет. Вам предлагают купить товар, вы проходите мимо, они говорят, вот, а ты говоришь, нест. Можете еще добавить рахмат, рахматикалон. Рахматикалон, значит, большое спасибо. Рахмат это просто спасибо. Вот. Ну, что еще? У нас койще, ножницы в татарском языке. Ну и у них тоже ножницы. Еще микрос. Микрос, если не ошибаюсь, да? Вот. И лазим я говорил. Нужный лазими. Вот как раз это. Тайминат. Тайминитрга обеспечивать. Тайминат обеспечение. Это с фарси у нас тайминат. Вот. Так, у нас со временем нормально идет там. Вахда. Вахда берерга у нас давать обещание. Ну, о любви есть песня там, да, вахда. Часто встречается слово вахда. А у него вахда. У нас вахда. Вот. Вахда, додан у них там, значит. Давать обещание. Вот. Ирлан. Ирлан у нас Ирлан. А у них Илон. Илон, значит, объявление. Илон, кардан, соответственно, их давать объявление. У нас Ирлан иту. Малум кардан, допустим. Это вот все означает одно и то же. Аль-батта. Татары, как правило, говорят, когда хотят сказать да, конечно, аль-батта. Тут еще татары могут приехать в Татарстан к родственникам. Вот, в частности, мои односельчане в Оренбургской области, они давно уехали некоторые, особенно вот мои, да, а вот есть те, которые там живут, православные татары, они когда-то в 56-м году, в 61-м году приехали. Естественно, общаясь с местными татарами, они позабывали, поэтому, если они, допустим, аль-батта говорят вам, то означает обязательно, дескать. Машбури, вот еще есть обязательно. Машбури это обязательно вот. Вот. Оташ у них огонь, у нас ут говорят. А в турецком от это трава. У нас ут. Куль. Вот Байкал. Вы не задумывались? Байкал. Не надо вот как звучит, так и воспринимайте. Байкуль это на самом деле озеро, богатое рыбам всем. В общем, много что там содержит в себе там. Богатство рыбные там какие-то. И Байкуль это богатое озеро. Куль. Бай. Ну вот что интересно, ширин обычно сладкий переводится, да? Но пресное озеро с фарси обычно вот ширин. Кули, ширин, допустим, переводится. Обычно.
Преснозеро Кули Обаш Ширин. Тараза, вот я говорил, окно. Вот тамам у нас, тамам говорят, а конец, значит, у них ахр, ахр заман, допустим, ахр заман, конец света обычно. Вот. Нашр кардан у нас нашр иту. Опубликовать, допустим, нашр иту. Нашр итырга. Тажриба, как известно, у нас опыт. Тажриба ля адам. Опытный человек. Вот. Джаваб, это значит, означает ответ. У них чавоб на фарси. Вот. Отечество ватан. У нас уже бьёк ватан соғышы, Великая Отечественная война. Нагыз. Ну, у нас обычно, когда говорили о ком-то что-то, нагыз, у нас употребляли в семье это слово. Отличный, значит, самый-самый, дескать. Вот. Ну, что еще? Хата у нас тоже хата, допустим, ошибка. Они как что? Глагол кардан, значит. Хата кардан. Кардан у них, значит, вот. Вот у них ауалин. Аль-ауаль, что ли, по-арабски. Первый аль-ауаль, кажется, если не ошибаюсь. У них ауалин. Якум. Як. Один же означает, мы знаем, что як шанбе, первый день, як. Вот первый у них ауалин, ауаль. Танафис у нас всегда, вот, танафис перерыв означает, танафис. Нашр и тырга у нас. Нашр и тырга печатать. Нашрият издательство. Вот, у них нашр это печатать, и нашр кардан, соответственно, с фарси. На фарси печатать означает. Вот мактуб. Это интересно, кстати, я вам говорил о том, что в турецком языке мактуб, письмо, школа окул, у нас мактаб, и вот письмо у нас хат. У нас мактуб не употребляется в татарском, хат. Ошик хат, открытое письмо. Вот, каум, каум у нас, каум это племя. Каум это. Вот Майдан. В таджикском фарси Майдан. У нас Майдан. Балалар майданчика. Допустим, майданчик еще там. Площадка. Майдан. Площадь Майдан. Майдони Шагр. Городская площадь. Уж поняли, наверное, да? Вот. Хидия. Вот я когда в Турции там бывал, и там иногда вот хидия говорят, это подарок. Они, значит, в фарси переняли это слово. У нас хидия практически не употребляется. Никаким образом не употребляется. Вот сахрага, вот сахра утрага, отец говорил, надо сахра утрага керек. Сахра. Сахра это поле означает. Сахра.